Вітанечка, дорогие друзі, ви на youtube каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні українська відьма Марія Тиха. Маш, я тебе щиро вітаю. Привет. Привіт. У нас сьогодні з тобою зотерічний випуск не збиралося, знову ж таки не чимало питань. Давай будемо по ходу дивитися. Написала нам глядачка таку штуку. Е, просить подивитися, що е, її бабуся попросила її тримати за руку, коли вона буде помирати. Після того е, ця жінка почала бачити чорного кота, чорних павуків, які повзають по стіні. Хтось каже, що це погано, хтось каже, що це пов'язано з моїм родом. Вона пише, що вона у вісні бачить якусь відьму, яка вбиває її дітей. Детей, а потім вона розуміє, що ця відьма це вона сама, пів року вона прокидається рівно о 3 годині ночі, і потім до ранку вже не може заснути. Дуже вона боїться за своїх дітей, за своїх дівчаток. А, і в неї питання: як ти думаєш, чи не хочуть їй якусь невідому силу передати? Бо вона реально цього боїться? Що це, наприклад, хоче її бабуся щось передати. Ну, смотри, я думаю, що тут все взагалі логічно. Прям як я це віжу. у каждого человека есть теневая сторона. То есть, допустим, я могу быть, образно говоря, такой милая, хорошая девочка, да, такая приятная, все, но я порчи делаю очень хорошо. То есть я переключаться умею, у меня есть теневая сторона. Я могу быть как сука, и могу так быть и хорошей девочкой. То же самое ты, ты можешь быть хороший мальчик такой добрый, но у тебя теневая сторона тоже такая, дай боги, каждому. Я по глазам вижу по черным по твоим. Поэтому это теневая сторона просто ее. Это ей показывают, она права, это она действительно во сне, да. Это она, э, ее сущность. Вот такая черная, это ее сила. Действительно, я думаю, там колдовской рот, там где бабушка что-то, мне кажется, умела. И вот эти вот э, прощания за ручку подержать, да, это бабушка же не могла ей сказать, короче, у меня три минуты, я умираю! Давай руку бегом! Надо силу передавать! Ну, ну кто ж такой? Такого же никто не делает. Делается по-хитрому все. Там внучечка, подойди, посиди со мной, все дела. Оп, за ручку передала, потому что ведьмы обычно умирают очень тяжело, если силу не передают, кстати. Бабушка себя упростила немножко жизнь? Ну, mm -hmm. да. Кончину, скажем так. И по-красивому сделала, внучки передала способности, просто не научила, не успела научить объяснить, как справляться с этим. И в девочке этот потенциал открывается сейчас. В женщине, в девочке. Мне тоже такое было когда-то. Это ее просто теневая страна ясница. Ей, ей нужно как это решить. Да, она себя принять, Она себя принять должна. Не бояться этого, а сказать: да, я вот такая. Ну и что? И принять это в себе. Понял? тогда легче будет намного. И вообще, по-хорошему, я советую найти какого-то учителя, там, практика, который подскажет ей, как с этим всем управляться. Ну, тут бачишь, в чем суть, что вот она, я так розумію, боится це приймати, бо а, я понимаю, боится это принимать, потому что она бачила сон, в котором ведьма убивает детей, и она понимает, что это она сама. То есть она, знаешь, не хочет, потому что она думает, что она может какую-то шкоду сделать своим а, детям. Я понимаю, здесь просто, здесь смотри, здесь не, не, тут не, прямой контекст того, что типа она детей будет убивать просто суть в том, что ей показывают, типа, насколько это мощная сила. Вот и все, да. И смотри, касательно детей, я думаю, что тут во сне имеется в виду, что из-за того, что у них колдовское, колдовская кровь есть, да, и были проблемы определенные где-то рождением, возможно. Проработать нужно, то есть ей намекают на что-то здесь, на проработку чего-либо. То есть она сама не справится, нужно обращаться к кому-то практику, который поможет ей, ну, подучит ее, поможет. И если она не примет, это будет еще хуже 10 раз, чем она примет, поверь, я знаю, о чем я говорю. Поэтому бояться не нужно этого, нужно просто в это поверить и принять это все. Но еще раз говорю, практика найти, которая ей просто подскажет, как это правильно все сделать и проработает с ней. И вообще, я считаю, что эта женщина или девочка, mm -hmm. не знаю, кто там, она Mm, себя раз в п'ятилетку любить. Їй би про з психологом, ви ще пойти. Ну мені по чому так кажется, вона себе не уважает та не любить. Чисто психологічний комплекс, чувствую просто. Ну тобто перед нею можуть відкритися якісь небачені можливості, щось вона таке потім може робити, їй треба просто ну, звикнути до цього. Просто а, цікаво, а що, що твої, які в неї можуть бути здібності от після цього всього? От можна якось так наприклад? в зависимости от того, что у бабушки было. Мы не знаем, что у бабушки было. Ну, потому, что она там что-то видит, типа вот эти коты черные, там, или же собаки, коты и так далее. Да, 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 сущности, сущности, бесы могут быть. Ну, опять-таки, понимаешь, кот... О третьей ночи прокидается еще разу. Ты же знаешь, третья година ночи. Ну, да, это, в американских фильмах показывают постоянно. Три часа ночи и начинается колдовство. Ну, да. Да, да, да. Это просто Ну, я намікаю, я вже намію, я не намікаю, я їй вже показують просто посмотри на вона все не може глаза відкрити. Наступне питання дещо схоже, але в такому ж майже контексті Маша. Підкажіть, будь ласка, спілкуюся з родом, потім вони мені сняться, нічого не просять, не говорять, просто кожну ніч бувають у моїх снах. Це непогано. Нет, неплохо. Смотри, у меня такое было, я нарабатывала контакт с родом, и постоянно на протяжении какого-то длительного периода времени, скажу так, приходили не во сне. То есть, смотри, я четко знаю, когда приходит, допустим, один человек, что-то плохое случается, когда приходит второй человек, что-то хорошее. Я четко mm -hmm. знаю, зачем они приходят, когда они. Это просто наработка с родом идет. Связь нарабатывается у нее. Это очень хорошо, я бы так сказала. Что не ясня. Всі ми знаємо з дитинства, що коли, наприклад, там несуть покійника по дорозі, да, коли це похоронна процесія, то тоді не можна перебігати дорогу. Ні, Ні. в якому разі, коли несуть покійника. А чому не можна цей перебігати? Це, Типу, що воно щось з тобою буде після того? Смотри, ну, це як? що ти поперед батька в пекло спішиш. Ага. Покійника візуть це його дорога, його путь, а ти пересікаєш цей путь, типу перед ним. Ну как бы, мы жить же хотим, правильно? Не нужно такого делать. А если, например, человек в это не верит, вот не верит она в это и да. похеру просто. Вот она просто да. перешла дорогу. И что? Она про это не думает. А наши же думки все, возможно, материальные, и может все, ничего не Чи ну, все таки тут. смотри, я, были, были случаи в моей практике, когда люди не верили сначала. А потом? Немного это было, но это было, я это видела. Ты что, и таксисты пересекали. Была такая херня когда-то, что я еще без водителя была, а таксист просто поперся, прям похороны идут. Он поехал, прямо поперся. Я говорю, что mm -hmm. говорю, больной на голову? Ушел, сумасшедший, мне ничего говорю не будет. Я говорю, вам говорю, будет. Я встала, просто вышла, я обошла, просто взяла десятой дорогой, понимаешь? Тупо, чувак, просто посмотри, похорон поехал вот так вот. Каким, чтобы так сделать? Это, во-первых, неуважение к покойнику. Вот кто бы хотел, с нас всех, да, когда вот, вот, вот отпевание идет, когда вот провод. Последний путь, люди прощаются. Они больше человека не увидят. Последний раз они увидят вживую. Но ну, эта церемония важная, очень важная для покойника, для близких. И ты, ты просто бежишь, портишь. Не надо ничего портить, потому что каждый из нас хотел бы спокойствия. Правда, в этот день? Вот когда мы там все лежать будем, поверь, каждому из нас захочется спокойствия провести время с близкими. Не какой-то, чтобы таксист ехал, или кто-то бежал кто-то куда-то. Это же была ситуация, когда в Варшаве жила, ну вот, когда война была, три месяца. Э, у меня, короче, с моего парадного в комплексе, в котором я жила, вынесли покойницу. И я сидела до тех пор, пока ее не забрали под парадом. Я сидела, не заходила даже в парадное, пока ее не вынесли. Потому что, опять-таки, покойница просто... Почему такая... с моего парадного, естественно, что там пять домов было. Вона хотіла покойникам важно внимание, вона таким образом просто внимание привлекла моє. Знаєш, це дуже важливо для них. Им, в принципі, внимание всім важно. і уваження їм теж важно. Сейчас, секундочку, я наберу одну чай принесли. Секундочку, що ти робиш? Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є телеграм-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там, де тайм-коди. Пожалуйста, відносіться к мертвим так, як ви хотіли, щоб к вам відносилися, коли ви умрете? Ну, то есть, ребята, пожалуйста, не треба перебігати ничего нікому там, переїжджати і так далі. З уваженням. Вот і все. Уваження обязательно, щоб було. А яким чином біс вселяется в людину? Яка ціль такого біса? Как ты это можешь объяснить? Ну сущность типа, тут да, сущность. Ну смотри, у человека есть энергополе давай так объясню, чтобы люди понимали. Ты помнишь, когда такие были развлекухи раньше, ручку кладешь, ауру считывая, там цветную вот эту вот. Да, было такое. Цвет, какой цвета аура? Фиолетовая, розовая, розовая, Зеленого. А ты смотрел Да. Это <связать> так просто, сказал, прикольно. Да. Ну, короче, и вот это вот типа, энергополе, на защитное есть. Когда энергополе пробивают, человек начинает болеть, потому что физическое тело, <связать> ты смеешься, страдать начинает. Вот э бесы, они крепятся, хорошо, сущности, сущности, нахопали вы сущности на себя, да, они крепятся поверх энергополя, потом, когда энергополе разрушается, они начинают жрать физику, тело, как и покойники, то же самое. Болеет человек начинает там сохнуть, бесноватый становится, вот, по церквям вот они там катаются в этих вагонях своих. вот как они цепляются, собственно говоря. Что ты меня еще спросил? да, как они цепляются, и какая цель? то, что вот вщипывается, что? он хочет? Он хочет жрать, Кушать, кушать, жрать, да, они питаются энергией, питаются, да, Они просто другие, типа, они неплохие, не хорошие, они просто другие. Вот. То же самое, як некоторые привязки делают, да, і сущности если правильно поселяють, вони рано или поздно починають жрати. Ну, тому що вони просто другие, в них енергія плотнее, ніж у нас, им нужно чем то енергію и возобновлять, і возобновляти, і жити как-то, да? І за счет нашої енергії жизненної, вони живуть, от все, и да, вот так. І таке питання цікаве: а що таке з точки зору відьми психологія бідності? Як мислити так, щоб розбагатіти? Смотри, для того, чтобы разбогатеть, вообще, в принципе, я е, не очень люблю этих снобов, не очень люблю е, скряг. Почему? Потому что деньги любят, когда их тратят. Любая энергия любит, когда её тратят, и возоб... она вас возобновляется потом. То же самое с деньгами. Ты так, коливаєшся вистойно. Я просто тебе чітко розумію, що що це да? таке, да. Тобто не треба бути скупердяєм в цьому плані. Щоб не бути, да. вибачте, вибач, скажу прямо, щоб не бути ніщейобом, вот как код как есть, да? Надо тратить деньги. Я понимаю, иногда у людей их нет. Но опять-таки, смотри, есть разные причины. Есть родовые проработки да, у кого-то там с любовью не везет, кому-то там не везет финансовость, такое тоже может быть. Разная была ситуация жизненная у людей. То есть я никогда человека не осуждаю. Есть такие ситуации, когда человек падает, потом поднимается и миллиардером становится. Такое тоже бывает. Сегодня деньги есть, завтра их нет, поэтому я никого не осуждаю за финансовое положение, но. Вопрос был четкий, я отвечаю. Деньги любят, когда их тратят. Деньги это энергия. Бумажка это бумажка, то что увидите, но деньги это энергия. Чем больше вы тратите, чем больше, тем больше к вам приходит. Проверено личным опытом, во-первых, во-вторых, э -э ну вот старайтесь себя радовать и баловать по возможности всегда, потому что чем больше вы тратите, чем тем больше приходит. Запомните, пожалуйста, это это неписанное правило. Не только для практиков, в принципе. Законы траты энергии. Энергия, то же самое, у меня есть сила, например, да, я ведьма. Я настолько жадная, что я не трачу эту энергию, не работаю с людьми и, в принципе, ни с кем не соприкасаюсь, с силой, там, да, не делаю работу, не порчу. Не... Энергия меня сожрет рано или поздно. То же самое с деньгами. Ну, то есть... Понимаешь, нужно энергию тратить. Для того, чтобы мне было хорошо, я должна тратить деньги, энергию любую, жизненную, там, денежную, вообще, вот в любую энергию. Энергия восполняется только методом траты. Все, по-другому никак. От переизбытка, энергии тоже может быть херово. Вот эти вот, смотри, помнишь, там деткам в детстве ставят некоторым диагнозы гиперактивность. Это же от переизбытка энергии. Вот. Все в мире должно быть. Ровненько, чтобы было. Баланс. Ключове наше слово, дякую, Дімаш, дорогі друзі. Ви були на youtube каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні була українська відьма Марія Тиха. Це був наш ізосторичний випуск. Будь ласка, долучаємося до соцмереж. Всього тільки що можна. Марія Тихої послань в описі під цим відео. І на мій канал підписуємося. Пока.